Во, по каким я зарослям шагаю. Здесь и крапива. Чуть свернул, так сразу в крапиву. Вот так. Вот такой дикий парк. Красота. Иду не по асфальту, по земле, по настоящей. О, мои шаги. И даже здесь можно и разуться, пройтись по травке. Просто она сырая после дождей. Ну вот так славно. Вам нравится? И мне тоже.